Bonjour à tous! Привет всем! С вами канал Тандем Франко-Рус. Сегодня в нашей рубрике «Сувениры» поговорим о трехдневной поездке в Питер. Bonjour à tous, Привет всем. Aujourd'hui, nous allons parler de notre voyage sur Saint-Pétersbourg. Donc c'était un voyage qu'on avait fait, je crois, au mois de mai. Le voyage était intéressant, un peu long parce qu'on est parti en bus de Moscou et on a mis 8 à 9 heures pour rejoindre Saint-Pétersbourg. Mais c'était sympa, les gens dans le bus étaient très agréables. Ça a passé vite, on a somnolé. Поездка была совершенно спонтанной. Мы ее не планировали. Ну, то есть когда-нибудь, конечно, мы поедем в Питер, когда-нибудь, ну, как это обычно бывает, знаете, когда-нибудь. И тут я случайно зацепила глазами поездку в Питер на 3 дня. Поездка приурочена была к открытию в Петергофе сезона фонтанов. Обычно это очень красивые, такое костюмированное действо, платье, камзолы той эпохи Петровской, дамы в криноленах с такими высокими белыми париками напудренными, полный Версаль. Плюс к этому музыка соответствующая, солдаты стреляют из пушек. Ну, в общем, красиво. Такое действо театрализованное, костюмированное, все очень красиво. Плюс к этому событию прилагалась еще обзорная поездка по Питеру. Алан Питера еще не видел на тот момент. Плюс еще Кронштадт. Ну, еще там много разных приятностей. Конечно, Питер нельзя посмотреть за 2-3 дня. Но вполне себе по обзорочке можно уже составить какое-то представление. Но тут выясняется, что тур автобусный. И мы никак не можем купить билет на поезд или на самолет и потом присоединиться, потому что именно на этом автобусе будут проходить все экскурсии. Он нас и ждать нигде искать не будет. Ну, поехали на автобусе. Надо только что-то с собой взять, на утро переодеться, как-то подготовиться. Ну, так и поступили, приготовили пакетик с вещами переодеться, потому что основной чемоданчик, он же едет в брюшке автобуса. Так что все было под руками. Купили себе каких-то чипсов, гадости какой-то всякой, ну, чтобы погрызть, если не спится. А надо сказать, не спалось мне лично, потому что душно. Всегда полно людей, которым сквозняки мешают жить. Ну, не знаю почему, но они всегда выигрывают. А те, которые хотят свежего воздуха, они всегда в проигрыше. Тут уж ничего не поделаешь, ну, вот так. А француз мой дрых всю дорогу. Он как-то умудряется спать и в самолете, и в поезде, где угодно. Ну, я прям завидую белой зависти. Нормально, доехали. И вот тут с утра был у нас такой неприятный случай. Ну, может, приехали мы в Питер. Время, наверное, часов 8-9 утра. Встречает нас в положенном месте гид. Здоровается. Вот сейчас мы едем в кафе. Ну, все как по программе. А потом сразу с места в карьер мы начинаем экскурсию обзорную по Санкт-Петербургу. Программа плотненькая, поэтому с завтраком особо не расхолаживайте. Пошли завтракать. Вот кафе, нас довезли, высадили. Мы с мужем быстренько почесали в туалет переодеваться, освежаться. Ну, с помощью влажных салфеток и нехитрых трюков, в общем-то, освежиться вполне доступно. Переоделись и свеженькими мы вышли к завтраку. В общем, мы даже и никуда не опоздали. У нас еще было время спокойно кофейку попить. Среди прочих была дама с компанией. Вот именно так. Дама и при ней компания. Дама это видит нас с Аланом, понимает, что мы переоделись, и спрашивает, а что, так можно было? Ну, а что нет-то? Конечно, можно. И она начинает потихоньку заводить своих. 2-3 стола, но почти вся группа вместе. То есть она от нас недалеко, и когда она говорит, она делает такие махи руками, указывая в нашу сторону. Суть проблемы в том, что кто-то, значит, поедет на экскурсию свежим, а кто-то, значит, вот как бомж после переезда. В автобусе, напоминаю, было душно, поэтому пахнут все так себе. Ну и почему это мы что, прав не имеем? Мы что, хуже других? Мне надоедает вот эти вот инсинуации. Я спрашиваю, ну а вам-то кто не давал переодеться? На что дама мне говорит, вот лично мне никто ничего не сказал, не объяснил и не предупредил даже. Кто должен был ей что говорить? Проблема в том, что ей не сказали, а кому-то вот, видимо, сказали, и теперь она не переодетая, а кто-то переодетый. В общем, компания ей помогает, подпевает.
еще была такая четверка пьющей молодежи. То есть они там на самом заднем диванчике, который вот такой длинненький в автобусе, вместе все сидели и тихонечко квасили всю дорогу. Ну и бог бы с ним, они никому не мешали, но тут почему-то они тоже решили переодеться. Почему-то, по какой-то причине гид повела себя очень странно. Вместо того, чтобы объяснить вот небольшому количеству из 50 примерно человек, вот где-то 10, наверное, персон, что, дорогие мои, у нас сейчас будет экскурсия. Программа такая, что ждать нам некогда, она ведь говорила это вначале. И поэтому мы сейчас выезжаем на экскурсию, а после обзорной экскурсии мы вас расселим в отель. И вот там вы уже можете переодеваться, освежаться, сколько вам вздумается. И до вечерней экскурсии у вас будет полно времени. Вот ожидаемо так. Вместо этого она скомандовала водителю развернуть автобус вдоль, вот как в Питере говорят, поребрика, бордюрчик вот этот. То есть на газон выбрасываются все, что было в брюхе, чемоданы, там, сумки, у кого что было. Народ начинает там лениво выискивать. Никто никуда не торопится, потому что гид-то, собственно, не озвучила, что у вас на это там 30 минут или 20, вообще ничего. Мы, видеть такое дело, пошли просто с французом в кафе, уселись в уголке так, чтобы видеть вот это все. Заказали себе кофейку. Действо разворачивалось следующим образом. Значит, народ достает что-то из чемоданов, идет в это кафе в туалет, освежаться, переодеваться, возвращается, начинает нутрить вот то, что на них было одето ночью, в чемоданы, в сумки. В общем, все это так не торопясь. И потом, что самое интересное, было-то человек 10 желающих, даже фактически меньше, потому что пьющая молодежь, она переодеваться не стала. Они вот это время использовали для похода в ближайший супермаркет за горючее. Народ в автобусе, которые как бы не собирались переодеваться. Было еще несколько пар, которые вдруг тоже решили, ну чего вы сразу-то? Но они вот под конец как-то озадачились, что, наверное, мы тоже пойдем переоденемся. И вот это все тянулось. Мы успели выпить 2 чашки кофе. Вот все ходили вот так медленно туда-сюда. Гид, никому ничего не говоря, стояла все в сторонке и ждала, пока все, кто хотел и не хотел, но все-таки в конце решил, тоже пошли переодеваться. То есть, если мы приехали в кафе, не было еще 9, отъезжали мы в 12 часу. Когда действо стало подходить к концу, мы вышли из кафе, чтобы отследить, наши чемоданы-то загрузят или нет. Проходим мимо гида, она нас так останавливает и говорит, вот это все из-за вас. Почему из-за нас? Вот этот бардак весь, вот это все по вашей вине. Вот любуйтесь, что вы натворили. Теперь мы везде опоздаем. Ну, знаете, у меня просто дар речи я потеряла. Вообще просто язык проглотила практически. Нет, я, конечно, ее спросила, а знает ли начальник о ее полной профнепригодности. Но как-то нужного действия это не возымело. Вообще девушка, надо сказать, рефлексией не страдала. То есть абсолютно. Она нашла виновных, и она как-то вот на нас все это вот так сгрузила. Вообще просто обалдели. То есть мы так все организовали, чтобы ни в коем случае никого не задержать. Но получилось, что это мы задержали весь автобус. Но, к счастью, это был единственный неприятный вот такой инцидент. Дальше все пошло как по маслу. Наш автобус всегда был вовремя. Программа была очень плотная и насыщенная, но тем и интересней, что буквально за 3 дня мы там где только не были, что только не повидали. И очень все как-то было организовано замечательно в плане, что зачем. Вот логистика была так хорошо организована, что мы просто вот идеально небольшие переезды, остановка, посетили какую-то достопримечательность. Многое, конечно, просто из окна автобуса. К сожалению, Смольный был закрыт вообще на реконструкцию, но, тем не менее, мы увидели очень и очень многое. La première journée était très intéressante parce que pour un Français, Saint-Pétersbourg, c'est mythique. C'est la cour de Russie, Catherine II, le chevalier d'Éon, un espion français, les fastes et les grandeurs de l'Empire russe. C'est aussi pour nous le lieu de la révolution d'octobre de 17, les marins du Kronstadt et le croiseur Aurore. Donc c'est quelque chose dans notre imaginaire de très connu. La balade à pied dans les vieux quartiers du centre de la ville est très très intéressante. C'est un vrai enchantement. On sent que c'est une ville qui n'est pas comme Moscou. C'est une ville qui est très versée dans l'art, la culture, le faste, l'originalité. Как только началась, собственно, экскурсия,
все начало быстро мелькать перед глазами. Дворцы, проспекты, улицы. Что мы успели за первый день? Конечно же, Невский проспект, Дворцовая площадь, Зимний, Васильевский остров посетили, Исаакиевский собор. Это вообще даже просто нет слов, чтобы описать его величие и красоту. Потом мы ездили на Сенатскую площадь и, конечно же, провели достаточно долгое время в Невской лавре. Во второй половине дня мы еще успели посетить Казанский собор и потом переехали на Заячий остров осмотреть Петропавловскую крепость. Там, конечно, тоже мы провели достаточно долгое время. Этот Заячий остров полный музеев, полный каких-то интересных уголков, которые обязательно надо посетить. И больше всего, что удивило француза, посреди города, это же сердце города, откуда все и начиналось, посреди города вот такой белый песчаный пляж. Вот у меня такое чувство, что я нахожусь где-то на берегу океана, может быть, в Венеции или что-то такое. Но на самом деле вот это северная наша столица. И даже, он говорит, вот прям просто такое ощущение, немножко перемешалось все как-то в голове, потому что и пляж, и шикарные роскошные дома, и красивые соборы, и вот все это как-то вместе. Это очень отличается от Москвы, очень. Вот на его взгляд, он говорит, конечно, два города абсолютно разных. Alors, du temps libre passé au centre-ville de Piter, dans la petite île où il y a la forteresse Pierre et Paul, le début de la ville de Piter, à l'époque, c'est superbe, c'est propre, c'est bien organisé, c'est sympa. Et surtout, il y a une plage de sable blanc en plein centre-ville. Et là, il faisait bon, c'était agréable de se promener, et c'est vraiment anachronique. On se croit au bord de mer, à la plage, alors qu'on est en plein centre-ville, et on le voit sur les quais au loin, on a quand même une architecture qui est très très italienne. Autant, la veille, on pouvait voir des objets de luxe français, on s'aperçoit que Saint-Pétersbourg, c'est des architectes italiens qui ont construit la ville. C'est très très joli. On se croirait vraiment vraiment à Venise. В первый день у нас было очень много достопримечательностей, и, конечно, к концу дня это уже создало такой фейерверк впечатлений, который пробежал перед глазами. Всю ту вереницу красот, которые мы успели увидеть, все это быстро и очень много, и нужно было время, чтобы все это улеглось как-то по полочкам. На этом первый день не закончился. В 11 вечера нас ждала еще экскурсия по ночному Петербургу. Le soir, vers 23 heures, il commençait à faire nuit. Nous avons assisté à l'ouverture des ponts. Et c'est extraordinaire. C'est une féerie de lumière, de ponts qui s'ouvrent, un carrousel de bateaux qui descend la Neva en faisant klaxonner leurs cornes de brume. C'est très impressionnant. Et notre autobus qui voulait passer, nous montrer toutes les ouvertures de ponts. Et on est très, très content de passer le dernier avant qu'il n'ouvre, sinon on aurait attendu 4 heures avant de retrouver notre hôtel. Ça doit être un plan qu'ont les chauffeurs, mais c'était très impressionnant de voir, c'est très très intéressant, ça vaut vraiment le coup de voir. Таинственный, мистический Питер в свете ночных фонарей. Это другой город, это не то, что мы видели днем. Он очень меняется. Время белых ночей еще не настало, мы были в конце мая, но освещение уже стало таким немножко, таким зыбким. Нельзя сказать, что ночь очень темная, она немножко такая прозрачная. Это тоже, конечно, добавило
немножко мистики, ну и разводные мосты – это вообще само по себе целый аттракцион. На следующий день, хорошенько отдохнув, позавтракав, мы угнездились в автобусе для того, чтобы поехать в Петергоф. Собственно, зачем мы и приехали на эту экскурсию увидеть открытие фонтанов в Петергофе. Un moment très intéressant était la découverte au fond du golfe de Finlande de quelque chose qui pour les Russes est plus grand que Versailles, je crois qu'il fait une dizaine de mètres de plus que Versailles, le palais de Pitergof. Et on y était le jour du début de la fête des fontaines. Il faut dire qu'il pleuvait beaucoup. Donc c'était un peu dur à visiter, les jardins sont sublimes, il y avait beaucoup de monde, le château est magnifique, c'est Versailles, c'est à la même époque, c'est grandiose, il n'y a rien à dire, sauf qu'il y a, comme à Versailles, beaucoup de monde. Mais c'était un très agréable à visiter. По красоте и роскоши он ничуть Версалю не уступает. Мы приехали достаточно рано, где-то около 10. У нас было некоторое время освоиться, прогуляться, осмотреться. Мы не пришли заранее, пришли уже, когда услышали звуки музыки. И оказалось, что мы, в общем, на 50-й линии, но все бы ничего, все равно было достаточно хорошо видно, далековато, но видно. Но в это время пошел дождь. И дождь такой нешуточный. Народ тут же открыл зонты. И вот тут-то уже, ничего не видно. То есть абсолютно. Нет, конечно, где-то между зонтиками что-то, иногда там краешек платья какого-то мелькнет или камзола, да, и чтобы увидеть и что-то сфотографировать, надо просто высоко прыгать. Смотрю, француз мой расстроился. Как же так, русский Версаль, он не увидит спектакль. Но я ему предложила пойти посмотреть, что есть внутри построек. Потому что там каждая постройка – маленький дворец. Каждая представляет собой настоящий музей с внутренним убранством. В общем, там действительно есть на что посмотреть. И мы провели замечательное время, переходя из одного здания в другое, все не торопясь посмотрели. И когда вернулись, фонтаны уже работали. Мы видели уже наполнение самых-самых вот в конце, после Самсона со львом, по-моему, уже там в конце вот где-то бассейн, вот это уже мы видели, успели краешек. Но, в принципе, не можем сказать, что очень прямо жалко, что мы не видели всего действа. Вернемся как-нибудь другой раз посмотрим, потому что то, что мы посмотрели внутри маленьких павильонов и Большого дворца, это такая красота, что совершенно не жалеем, что мы пошли таким путем. И после вот этого спектакля, после фонтанов, мы, наконец, уселись в автобус, чтобы ехать в Кронштадт. Легендарный город. Погулять нам дали не очень много времени, просто осмотреться чуть-чуть, почувствовать себя жителями Кронштадта революционного. Donc l'autobus, après un long périple sur une espèce d'autoroute au milieu de la mer, nous a amenés jusqu'à Kronstadt, cet endroit quand même très célèbre, cette île qui ferme le golfe de Finlande. Très bel endroit, des tas de souvenirs sur la marine et ça, mais le moment qui m'a le plus intéressé, c'est la visite de la cathédrale des marins. C'est un endroit extraordinaire, magnifique, plein de choses et c'était très reposant de s'y recueillir. Первым делом мы посетили морской собор. Это монумент всем погибшим морякам, всем погибшим кораблям. Он настолько необычен, в нем нет ничего тривиального. Он очень отличается от соборов вообще, потому что даже декорации на полу, какие-то морские звезды, рыбки, то есть он полностью посвящен морской тематике. Он, конечно, очень хорош. Столько в нем пространства, света, огромные люстры, которые дают какое-то освещение, действительно, как вот сквозь толщу воды. Это действительно произведение искусства. Увидели
также памятник адмиралу Макарову, повспоминали из школьной программы события, в которых он участвовал. На этом второй день закончился. Дальше у нас было свободное время, мы немножко погуляли сами по Питеру, сходили в небольшое уютное кафе перекусить. На утро мы выезжали из отеля уже с вещами и после долгого экскурсионного дня вечером отправлялись в Москву. Ну, действительно, поездка удалась, мы считаем. Все было очень интересно, очень классно. И мы, в общем, время провели с удовольствием. Ни разу не пожалели, что туда поехали. Поедем ли еще раз в Питер? Обязательно. Вернемся как-нибудь еще.